Ваше Высокое дорогой Владыка, мы присоединяемся к теплым словам, сказанным нашим благочинным, вашим верным помощником, и Петрофорным Протеереем Евгении. Сегодня день вашего архиерейского юбилея, в честь 20-летия со дня вашей епископской хиротонии и в этом же году, день преображения Господня, вы будете отмечать свое 40-летие иерийской хературги. В связи с этим вся полнота Богородской епархии, духовенства, монашествующие и миряне искренне поздравляют вас и продолжаем возносить свои молитвы к Господу. Кроме этого, сегодня еще один знаменательный юбилей для всех нас, богородцев. Сегодня исполняется 20 лет со дня основания Богородской епархии. Нам известно, что в Богородском уезде, исконно старообрядческом городе, была и ранее древняя кафедра старообрядческих архиереев. Поэтому день вашей архиерейской хератонии – это не только ваш личный праздник носителя апостольского преемства, но это еще и торжество всей вашей богоспасаемой пасты, священнослужителей, монашествующих, веренных вашему архипастерскому попечению. Совсем недавно, 13 декабря ушедшего года, мы праздновали ваше 70-летие, когда на ваше имя поступило большое количество поздравлений, писем и телеграмм от высоких его благодосточтивых людей, предстоятелей православных церквей, архиереев, священнослужителей, народных депутатов, лидеров и представителей международных украинских организаций в диаспоре, политических и общественных деятелей. Все это свидетельствует о вашем высочайшем авторитете в их жизни. Вы родились и росли в трудные времена, как для украинского, так и российского народа. Насилие и репрессии, голодомор, который ваша семья трагически ощутила на себе лично, в результате которого погибли четыре ваших старших братьев и сестер, а пятеро младших, из которых вы являетесь, Господь укрепил и даровал всем вам крепость здоровья и мудрости Божьей. Когда вы в такой трудной жизни сумели окончить два высших учебных заведения – педагогическое и богословское, а также два средних специальных учебных заведений. Мы не только учились, но и постоянно с пятилетнего возраста посещали в городе Днепропетровске храмы, соборы и женские монастыри. Хотя военные советского государства на церковь сделали свой отпечаток в вашей жизни – вы стали еще сильнее любить Бога, Его правду, Его истину. Все это было последствием после ужасной и беспощадной Великой Отечественной войны с немецким фашизмом, которая забрала у вас дорогого вашего отца. Он погиб на фронте во время форсирования Днепра в ноябре 1943 года. Эти события для нас являются историей, а для вас, дорогой Владыка, прожитым и выстраданным опытом вашей светской и духовной жизни. Но несмотря на все эти тяжелые испытания в вашем христианском воспитании сыграли большую роль ваша мама Варвара, тетя Христина, тетя Ефимия, которые вырастили вас в духе любви к Богу, православной церкви, и плодом этого воспитания вы, ваше высокопреосвященство, стояли здесь, и мы видим вас в сане архиереев, в сане митрополита. Уже в детстве, в домашних условиях, вы устроили свой маленький детский храм, который наполняли огнями лампадок и осмысленной святой молитвы. А когда коммунисты, безбожники в хрущевские времена закрыли ваш местный храм, без которого вы с детства не представляли своей жизни, и начали выбрасывать его святыни на улице на попрание, то ваша тетя Христина ночами переносила их в свое жилище, чтобы спасти от порвания безбожья. Среди сохраненных святыни были чаши, кресты, на престоле Евангелия, кадила, иконы, лампады и множество другой церковной утвари. Вы же, руководствуясь Духом Святым, еще в 17-летнем возрасте решили уехать в Чаевскую валу, чтобы там стать иноком. Вы с собой не взяли никакой лишней одежды, а некоторую церковную утварь взяли, надеясь, что вам все это там пригодится. Но Господь своим промыслом по-другому благословил ваш Служба в армии, учеба в Днепропетровском музыкальном училище и Киевском педагогическом университете – в Ленинградской духовной семинарии и Московской духовной академии, только после на последнем курсе Академии по богословению святейшего патриарха Московского Фимена, который родом из Богородска, 8 сентября 1987 года, более 25 лет назад, дети святых бучеников Адриады Натали, архимандритом Алексием Кутеповым, ныне митрополитом и Белевским, вы были пострижены на монашество с именем Адриана. Получив такое неожиданное имя, вы в ночное время под спудом Свято-Успенского собора Свято-Троицы Сергиевой Лавры во время постоянной молитвы начали себя спрашивать, каким же именем меня нарекли? То вертел и что в честь мученика Адриана а затем напомнилось другое имя Андронит. И только лишь благодаря тому, что вы вспомнили, что кроме бученика Адриана была еще и мученица Наталья, тогда вы успокоились и продолжили далее совершать дочтое политвословие, то есть монашеское правда. Между прочим, сегодня в нашем храме присутствует тот человек, который присутствовал на вашем пострежении. Разве можно теперь говорить о каком-либо другом вашем жизненном пути, когда с самого детства ваша душа стремилась к Богу, к Его служению, к торжеству и красоте Богослужения? Ваши мудрые и правдивые постоянные слова и поучения всегда являются примером для назидания духовенства, монашествующих и мирян. Вы не только возложили свои ахирейские руки на голову каждого из нас, но постоянно передаете нам драгоценное сокровище учения о православной вере, о горячей искренней молитве, о уставе вдохновенного и торжественного церковного служения, о пастырской работе над собой. Непростые годы становления вашей Днепропетровской и Запорожской епархии – по воле Божьей вы пронесли тяжелый крест своей архипастерской деятельности. Названных епархиях вы создали 219 и 50 приходов с храмом, а также рукоположили вами 189 в и 50 священнослужителей Запорожской епархии. Много вы трудились в эти годы и в Харьковской епархии. Вы ходатайствовали не только об увеличении священнослужителей своих епархий, но и готовили кандидатов в епископский сан, которых церковь принимала с большим радушием по а благословению нашего предстоятеля. В их душах вы вложили неоценимые знания о пастырском нравоучении, духовном наставлении, милосердии, благотворительности и колоссальной архипастырской самоотдачи. С вашим прибытием на с богородск в апреле 1989 года по благословению святейшего патриарха Московского Пивена Богоявленский собор был полуразрушен. И это был результат советского всенародного духовного обнищания. Нельзя не вспомнить, как вы трудились ранее во время восстановления Богоявленского собора и строительства комплекса зданий на его территории, которая состоит из более 10 двух и трехэтажных зданий восстанавливая Богоявленский собор Ногинский из материальных руин, вы, в свою очередь, своим пастырским попечением поднимали и его народ из духовных руин. Ведь известно, как в советское время в Богородском крае, как и везде в СССР, процветал антицерковный дух безбожной пропаганды. Мы смело можем говорить, что с вашим приходом в этот богоспасаемый град Богородск стал возрождаться духовно. До вашего прибытия в Ногинском районе было всего лишь три храма, далекие от Ногинска. А с вашим прибытием, да еще и будучи избранным депутатом двух уровней Московского областного и Нагинского городского совета, на смену времени разрушения пришло время созидания. Под вашим руководством в одном Нагинске было открыто только четыре храма и двадцать в Ногинском районе. Вы свое священнические служения в начались с разрушенного собора, а завершили свой труд великолепно, величественном комплексе на его территории со всеми удобствами и условиями, где комфортно развивались учебные заведения, как православная и среднеобразовательная образовательная гимназия, мужская и женская, лицей искусств, духовные семинария, бесплатный здравпункт, Большая библиотека с читальным залом, две большие благотворительные столовые и подсобные хозяйства. Вы сформировали столовые как для учащихся вашей гимназии, учителей, священнослужителей, так и для работников собора, для бедных, инвалидов и немощных людей. И сейчас, находясь в них в простых, я бы сказал, тяжелейших условиях, вы продолжаете строить церковный быт в нашем святотворном. Уже подходит к завершению строительства подсобного хозяйства в одном из деревень Нагинского района. Вы туда направили титанические усилия для того, чтобы наше духовенство, монашествующие прихожане смогли нас натуральными, молочными продуктами. Обо всем этом мы свидетельствуем не столько для того, чтобы прославить вас, зная, что вы не желаете и не слушать об этой временном земной человеческий славу, но для того, чтобы и далее заряжались бы все ваши нескончаемые колоссальной божественной энергии, которые вы благословляете всех ваших верных духовных человек. Святой Ефрем Сирин писал, твердость твоей веры обнаруживается не тогда, когда тебе прислуживают, а ты выслушиваешь стивые речи, но когда переносишь гонения и побои. И это вы дорогой воды, как никто другой лучше ощутили на себе годы вонине вашими же когда-то клириками и наставниками. Примите же ваше высокопреосвященство в этот день 20-летия, садя вашей архиерейской хератогии, от духовенства, монашествующих, мирян и всей полноты нашей с вами Богородской епархии теплую, сыновную благодарность разделяя общую молитву в этот светлый день, мы с большим трепетом и смирением и спрашиваем ваших святительских молитв и а благословений. И с Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение. hierro metropolituo adriano